Жизнь тебя научит, если ты не хочешь сам учиться. Э, мой дорогой друг, да, жизнь тебя научит. Э, она, если ты, смотри, к примеру, вот я не учусь там, ничего не делаю, просто хожу на бессмысленную работу, просто вот убиваю свое время, и меня жизнь учит. Я тебе сейчас скажу, как она учит. Смотри, она не дает обессиливание она мне дает все чтобы я в этом мире вот не получил ничего понимаешь вот она меня учит вот смотри вот она меня обессиливает жизнь да меня обессиливает мой братец то есть она делает так когда я не делаю нужные себе вещи да она вот э, смотри если вот э, в жизни да вот делать хорошие, качественные вещи, то есть идти к своим целям, идти к всему хорошему, то есть, ну, все делать четко, то есть, что тебе нравится, ты нашел, что тебе нравится, ты сделал так, чтобы вот прийти ближе как-то к своей цели. И смотри, как оно происходит. Жизнь тебя возвышает, понимаешь? Вот жизнь у тебя возвышает, сильно, крепко, она возвышает, она в таких людях нуждается, пойми. Вот вселенная таких людях сильных нуждается, и она возвышает. А смотри, если ты просто вот не учишься, не делаешь что-то свое, тебе не нравится работа, она тебя обессиливает, мой брат. Она тебя обессиливает. Она тебе дает все, чтобы ты вот в этом мире ничего не достиг. Понимаешь? А ты думаешь, почему? там кто-то пиздячит все время, понимаешь, на работе у него ничего нету, там кроме машины, там дома и все. Ты думаешь, почему? Потому что его жизнь, понимаешь, вот ему дает импульс, что что-то не так, ему нужно что-то сменить в этом мире. И он это не понимает. Вот люди, вот есть некоторые люди, вот не понимают этого. Это импульс, Пойми, обессиливание, ты слабнешь, дается тебе какие-то болячки и так дальше. А это импульс, чтобы вот ты, вот ты что-то не так делаешь, понимаешь? Вот, например, смотри, у меня там э, сильно живот болел, понимаешь? Потому что что я сделал? Я наелся, правильно? И у меня живот очень сильно, жестко, начинает болеть, начинает жестко, потому что вот переизбиток идет, понимаешь? Вот я наелся, и у меня... И так и в жизни, вот. Если ты сильно переедаешь, понимаешь, вот жизнью, вот жизнь, и начинает включаться жизнь, и жизнь тебя учит. Если ты не любишь любимыми, вот как-то вот развиваться, самореализоваться как-то, идти к своей цели, если ты этого не любишь, братка, вот жизнь тебе сама будет давать импульсы. Только она не сидит, она не будет тебе сразу, она будет тебе давать такие импульсы, чтобы вот ты именно вот работал и процветал. Понимаешь, братец? И это так. Это так. Вот, вот так только вот, понимаешь, вот жизнь учит человека. И если человек вот не соглашается, то есть борется, не, понимаешь, смири, смиряется там, борется, вот лечится, все, братишка, а это, понимаешь, это все болячки, что это просто вот человек вот не нашел свою нишу, просто потому что если человек вот, вот нашел себя, он работает в удовольствии, у него нету никаких депрессий, у него нету никакого, понимаешь, депрессняка, то есть он идет только к своим, понимаешь, вот к своей цели, и все, и получает от этого удовольствие. Вселенная видит его, понимаешь? И Вселенная таким дает еще больше. А человек, который вот не ищет себя, не реализовывает себя, не делает все, чтобы вот достичь каких-то целей своих, она его, понимаешь, вот учит, дает ему импульсы, дает ему все, чтобы вот человек этот сделал все, чтобы вот он достиг целей, вот нашел себя. Ты думаешь, почему вот в мире очень много болезней, очень много депрессий, очень много всего, люди страдают просто. Вот люди, вот миллиарда, миллиарды людей, они просто вот страдают, понимаешь? Они страдают, они, блядь, я не знаю, у каждого, у каждого человека есть какая-то болезнь, блядь в этом мире, понимаешь, они страдают. Почему они страдают? Есть, ну, не, не надо тут доктора и так дальше. Потому что избыточный потенциал очень сильный у них, понимаешь? Им жизнь хочет дать, то есть бери, блядь, вот бери, вот, возможности есть у тебя, все есть, бери, бери, потому что будет потом поздно. Будет потом, вот жизнь тебе будет учить и будет хреново. И будет так учить, пока ты вот или не умрешь, блядь, понимаешь, братец, или ты не умрешь, или ты вот э, де, сделай тебя такого никчемного просто и все, и ты нахуй никому не буду не будешь нужен. Вот, например, смотри, у меня болел живот, да, очень жестко, и я выкупал, что я значит неправильно хаваю, что мне нахуй полностью надо отказаться полностью от всего, что я хаваю, правильно, правильно. И так же с работой. Вот у тебя болит душа, вот болит, у тебя она не хочет, вот чтобы ты работал. Все, увольняйся полностью. Увольняйся. Тебе она не нужна, понимаешь? И все. Еще один очень важный момент. Когда у тебя избыточный потенциал, очень сильный. Когда у тебя все, понимаешь, вот не так идет, братишка, это жизнь тебя учит, пойми. Это жизнь тебя учит. Понимаешь, брат? Чтобы вот ты, вот ты, сделал все, чтобы ты вот развил себя. Понимаешь, брат? А если ты не понимаешь, она просто не то не то что у тебя просто э, в x тысячу мыслей нахлевают, хреновые Ты есть смотри вот если жизнь учит она дает тебе мысли очень э, плохие и ты должен вот э, не под сознанием а в осознании замыслить себе что у тебя не так что-то с жизнью понимаешь что у тебя не не супер все что ты работаешь, вот, и ты должен это осознать именно. Осознанием, вот работать осознание Понимаешь? Я вот столько, насколько работ хуячу, вот просто вот, ну, там по месяцу, по полгода, по полтора года, и я в жизни, понимаешь, не, и я в жизни не заработал то, что я сейчас имею. То есть, я сейчас без работы, понимаешь? И мне вот Вселенная дает, набери, на возможности. Она дает не деньги, ничего, а возможности. А потом вот мысль, если ты будешь думать только о будущем, ты, братишка, ты просто не будешь представлять, ты просто это, э, если ты будешь думать только о будущем, понимаешь, вот тебя жизнь учит, чтобы ты, понимаешь, был не в прошлом, а в будущем. Пойми, вот у меня живот болел, да, очень жестко значит, я наелся, значит, я не буду так наедаться больше, значит, мне эта еда нахуй не нужна, понимаешь? И что я вот, ну, настолько вот, если мне бьет что-то, понимаешь, вот по здоровью, вот что я сейчас хаваю, да, я там, ну, каши ем, Такое, такое, ну не хаваю там сладкое, ничего, только здоровую, качественную пищу, вот дорогую, понимаешь? И так в этом мире только так ну только так нужно питаться если ты хочешь здраво хорошо качественно жить и овощи очень много овощей морковь буряки все все хавай и бажана сырое то есть, сырое ебашь то есть ничего с тобой не случится ну буряк может сварить а так морковь свеклу капусту все ебашь сырое то есть ничего с тобой не случится, мой братец, и все у тебя будет ровно, рыбу ешь, очень много и рыбы, то есть рыба это даже лучше, чем мясо, потому что есть, я, ну, есть такое, понимаешь, вот, я не знаю, правда это или нет, но да, где-то 10 тысяч назад, где-то 10 тысяч лет назад мы просто плавали в, ну, в воде, понимаешь? И почему вот, и есть объяснение, почему вот ребенок может плавать, понимаешь? Ребенок, когда рождается, он может плавать, а сразу не ходить. И человеку нужно мыться постоянно. Почему? Потому что вот мы были в воде, понимаешь? И вот э, это, если ты рыбу... Почему вот рыбу можно сырой хавать, а мяса нет? Там, ну, это очень много... И я, смотри, хаваю рыбу, хаваю, то есть, овощи хаваю все, фрукты хаваю, э, каши, то есть, не ем жирные, жирные нахуй тебе не нужно. если ты хочешь вот хорошо качественно вот питаться тебе нахуй жирно не нужно братишка смотри еще одно очень важное ты должен постоянно учиться братишка чтобы у тебя чтобы ты не бойся что там жизнь тебя будет учить нет брат нет это ну не бойся что там жизнь будет учить тебя и так дальше если ты все делаешь правильно, она не будет тебя учить. Все будет ровно в жизни, братишка. Это кто не, не делает ничего в этом мире. Понимаешь? Кто не делает ничего, кто просто вот ебанит, понимаешь, и все. И это так. То есть, понимаешь, в чем суть? Это так. Так что, э, да. Тебя вот, если вот ты не нашел себя, не нашел свою нишу, и ты не, не понимаешь, не живешь удовольствием каждый раз, каждый момент, у тебя будет э, очень все хорошо, очень все плохо. Вот. Если ты вот, пойми, вот не живешь удовольствием, если ты не живешь, понимаешь, э, просто вот своему изобилии, что тебе нравится, вот, понимаешь, и ну ты не, не так делаешь, ты просто убиваешь, просто пойми, вот за деньги, за материализации просто, вот себя, но это не надо так делать, это не нужно так делать, понимаешь? Потому что если ты э, себя убиваешь за материализацию ты просто э, переступаешь себя, а ты Божье существо, которое ты не должен переступать. Ты вообще тебе не надо переступать, братишка мой, понимаешь? То есть это так, это так. Ты должен вот получать кайф каждый момент, каждую секунду жизни. Не, не прикрашать ее, не бухать, не обдрачиваться, а именно чисто получать кайф. Ты думаешь, почему э, богатые стают только богатыми? Потому что они делают э, свое дело, им приносит это удовольствие, и за удовольствие только платятся деньги. Ты думаешь, что вот э, трудом, там, ты не любишь свою работу, ты что-то получишь никогда в жизни. Ты даже хочешь на 5 хоть на пять работ пойдешь, ты хуй с маслом заработаешь только. Ты копейки заработаешь по сравнению с своим делом, понимаешь? Вот что вот тебе душа делаешь, делай то, что тебе душа желает. И все у тебя будет ровно в жизни. Понимаешь? Это так. Делай то, что тебе вот душа желает и все будет у тебя хорошо, все будет у тебя прекрасно. А если ты будешь просто вот делать, понимаешь, вот всякую деградацию бессмысленную, ты, ну, мир тебя будет учить, тебя жизнь будет учить жестко, жестко будет учить. Понимаешь? И все. Так что давай, братец, работаем.